Всем привет, вы на канале Турбомикрон. Сегодня у нас в ремонте автомобиль Nissan Patrol 2001 года, объем двигателя 3 литра турбодизель. По этому автомобилю клиент жалуется на свист и на нехватку мощности. Далее мы будем снимать турбину, диагностировать и при необходимости ремонтировать. Давайте посмотрим, где турбина находится. Это по сути уже легендарный автомобиль высокой проходимости. Довольно надежный. Вот турбина. Вот ее мы будем снимать. Часто свист бывает у этих моторов турбированных по прокладке по коллектору. То есть, скорее всего, будет меняться прокладка коллектора. Сама турбина будет разбираться, при необходимости ремонтироваться. Все, освободили место для доступа к турбине, сняли воздушный патрубок, подачу масла, все отсоединили. Дальше сейчас будем снимать турбину Nissan Patrol. Турбина находится довольно удобно относительно других автомобилей. Все сняли. И теперь будем снимать также коллектор. Возможно, в коллекторе где-то что-то сифонит. Будем его шлифом фрезеровать. Ну что, есть сифон, да? Есть сифон. Скорее всего, проблема в этом сифоне. Видно, да? По четвертому цилиндру. Держите. Видно, что сильный сифончик. Пропадала тяга, да? Свистело. Все, добре. Несем на производство. Итак, сняли мы турбину Nissan Patrol, коллектор отсоединили. И что сразу видно? Вот в этом месте, в четвертом цилиндре, видно, что была утечка выхлопных газов. Вот пятно образовалось. На этих трех цилиндрах все в порядке. И вероятнее всего из-за этого был и гул турбины, и падение мощности. По турбине все в порядке. Люфты в норме, осел отсутствует, радиальный небольшой в допуске. Геометрия ходит без заедания, вакуумный клапан не поврежден. Однако клиент попросил, чтобы мы провели профилактический ремонт этой турбины. Что это значит? Мы оставим старый вал и колесо компрессорное, но их отбалансируем на шенке. Но поменяем в картридже подшипниковый узел и массосъемные кольца чугунные. Далее мы это все дело соберем и отбалансируем на турботехниксе. После этого соберем турбину и будем настраивать ее на проточном турботехниксе. Что мы будем делать с коллектором? Коллектор мы установим на фрезерный станок и отшлифуем эту поверхность. Включили подачу станка линейную и пошел процесс шлифования. Процесс шлифовки занимает достаточно долгое время. Видно, как и получается этот коллектор. То есть вырисовывается уже одна плоскость. Вот такой вот блестящий, красивый получается. То есть станок автоматически. Вводим шлифовку коллектора. Вот мы видим, его уже практически отшлифовали. Еще немножко пару проходов. Проверим на плите, и все, можно будет устанавливать. Вот примерно так все происходит. Вот так вот выглядит шлифованный коллектор. Дальше мы пройдемся линейкой, проверим, контрольно сделаем проверку плоскостей. И с новыми установочными прокладками можно будет смело устанавливать. Вал турбины и колесо компрессора отдельно балансируются на вот этой машине, которая называется Schenck SB Comfort. Это немецкий брендовый станок. Сейчас будем балансировать картридж. Все, приступаем к балансировке. Первый запуск.
Все. Отбалансировали картридж. Распечатываем и готовим к установке в турбину. Что будем диагностировать? Nissan Patrol. Отремонтировали турбину, установили, шлифанули коллектор. Да, чувствуется такая вот мощь. Ну что сказать, тяга хорошая, свиста нету, ошибки никакие не выпрыгивают. Механика. Вот едем уже за сотню. Ну, хорошо тянет, приемисто. Свиста нету, да? Нет, техника, все. Ну, такая жесткая машина, такое чувство, что подвеска тут, конечно, для бездорожья больше. Тормоза такие ватные. Ну-ка еще раз попробую. Ну да, как у КамАЗа тормоза. Вот. Дал 3000 оборотов. Свиста нету. Отлично. Отремонтировано, да? Так, диагностика прошла успешно. Автомобиль полностью исправен. Свиста нет, тяга хорошая, ошибок нету. Наддув соответствует требуемому фактическому при определенном числе оборотов. Все, будем отдавать клиенту. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Дальше будет много интересного.